Огромная машина, грузовик. Для меня это машина-вагон. Уже полностью упакована гуманитарной помощью. Парни уже одевают тент сверху. Я снимаю с другой стороны. Со стороны приема гуманитарной помощи я снимать уже не могла. Идут машины за машинами, одна за одной. Нужно уступать дорогу. Люди идут с большими сумками, с пакетами. Ой, друзья, я уже много сняла роликов. В один ролик, наверное, все это у меня не уложится. Я такие машины большие в Турции даже, честно говоря, не видела. И подходит следующая машина. Здесь же находятся машины жандармов, несколько палаток приема гуманитарной помощи. Очень все тяжело. Очень тяжело на это все смотреть.